Стихотворение «Материнская гордость». Двух сыновей взрастила мать, и ростом, статью, загляденье. А жизнь и путь они избрать решили, родине служение. У матери их сердце рвется на три части, две дочки малолетние в дому, а сыновья, их служба разбросала по военным частям. Один уехал на Камчатку, второй служить уехал на Амур. А сколько ей не спать, переживать длинными ночами. Ох, как не хочется кровиночек от сердца отпускать. Ведь мать, на то она и мать. И все ж, она гордится сыновьями. Ведь должен кто-то Россию защищать.